Так всем доброго ранку, <laughs> поехали футбол, вчера был прикольный день, начну с Динамо Киев, там Шавковского <laughs> уволили, ну и, слава Богу, он не тянет, он не соответствует своей, своей должности, да вообще вратарей назначать и главными тренерами, это надо быть дебилом, <laughs> это люди совсем другого вида спорта. Да они в футбол играют, но это лунатики, которые они вообще не понимают, как в поле надо играть. Вот эта мода у этого Суркиса, наверное, у него вообще с деньгами плохо, что скоро с детской Академия назначит главную тренера. Он назначил Костюка. Но я его помню. Он, типа, говорили, был супер талантливый молодости. Но когда он начал играть в основе Динамоки, он особо ничем не отличался. Он диспетчер был, десятка. В молодежном динамоки у него были успехи. Ну, может, у него получится ряд нога матюкается на бровке, будем видеть, может это временный. Суркису надо прекратить влазить в селекционную службу Динамо Киев, нанять креативного менеджера, который э, устранит эти все ситуации. Не назначать каких-то грузинов, как этот был волосатый ходил, а толковых молодых пацанов и начать от селекции. Будете надеяться на динамовские сердца, будете в жопе. На самом дне. В том числе, по иностранцам же, там же у них вообще дичь, селекция. Там этот вроде был, э, Шахтер подписал этого нигерийца с ЛНЗ. Ну, правильно сделали, неплохой парень. Так. Видите, ЛНЗ намного лучше работает по селекции, чем Динамо Киев. Вчерашний матч. Ну, Аммония мертвая была. Просто мертвая. Там пол... 70% команды это вот эти э, балканцы, которые там даже Юветич играет, это вот это, что Ферентини играл. Ну, какая-то крутой был, Черногорец. Забили этот пенальти, ну, там чистый был, зачем он его хватал, непонятно. И второй гол симпатичный забили, попали в перекладину на отбивание. И в самом конце этот Юветич, по-моему, еще мог забить один. В касание бил, нещередь потянул. Динамо Киев старается, какие-то пару моментов были, но и не более. Слабая Аммония проиграть, Эту Аммонию надо было выносить, она никакая. Она даже не фафос. уволили и правильно сделали. Шахтер Донецк, да Шемрок -Ровер, Роверс. Я понимаю, это ирландский клуб. Но они вообще никакие какие-то Их надо было выносить 5-0. Шахтера тоже крайне слабая команда, но чуть-чуть поярче, чем Динамо Киев. Крайне слабая. Они там в лидерах идут лиги конференции, но это, такая, это такое соревнование, что отстой. Все нормальные клубы в Лиге Европы, у чемпионов, уже кому не повезло в Лиге Европы, а Лига Конференции это вообще дно для пятиклассников. Элья забил, потом Назарина рикошет, и еще был один гол, отменили. Я бы его не отменял, я, я ничего там не увидел. Никого вне игры. Э, в третий гол шахтер забивал. Ну а в самом конце этот Конор Мелли прошел, открылся под сеночку и перебросил вратаря шахтера. Победа шахтера, поздравляю, но радоваться нечем, Муша, тоже крайне слабая команда, и у них еще левейший тренер. Орда Туран не соответствует, но... Если как-то Шахтер раньше этого и Дезерби Нанимал, дальше что ли он сейчас тренирует. И, ну, ты, ну все были плохие, неплохие тренера, неплохие. этот вообще мимо. При том, что был большой игрок. <coughs> он расхвалил этого. Как его? Шалковского. Так, Лига Европы. Что-то видел, что-то не видел. Что видео расскажу по, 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 ну, по обзорнее? Что не видел. Он матчей много. <coughs> Рейнджерс, Брага 1-1. Ну, в принципе, ожидаемо, как я и говорю. Панатинайка, Штурм 2-1, как я говорю, победит Панатинайкас. Генг Базы, победа в Генка, как я и говорю. Болония разгромила Red Bull. И не благодарите. он <coughs> вынес тель на выезде 6-0. И не благодарите. Гоу Эхет Иглс получил 0-4 от Штутгарта. Не исключал победу Штутгарта, но не думал, что так будет ярко. <клёх> так. Остановил объем бой с видео. Там э, этот Малин сверкал, э, забил первый мяч. Ну, такие они же. Он мощный, бежит, открывается <клёх> центр поля, отдают ему на ход. Побежал праздновать к трибунам Янгбойса. Получил банкой по голове. Разбили голову. Но он потом в отместку им еще один забил. И третий забил. На третий не игры показали. В принципе, по игре остановила Неплохо смотрелась. Но я хочу отметить, что Янбойс тоже прикольная команда. У них 2-3 черных на продажу. И забили неплохой гол в конце. Еще один забили. Вот там не игры увидели. 2 мм стопы. То есть, по идее, ну, в были моменты, что они не забили Верочку. В принципе, заслуженный результат 2-1, но Ян Бой смог отскочить на 2-2. Фенер Бахче Фаренцвараш 1-1, как и говорил, что Фаренцвараш сейчас в порядке. Виктория Пельзень против Прайбурга 0-0, ну, ожидаемо. Порту вынес Ницу, как и говорил, 3-0. ФНР Селтик смотрел. Это обе азиатские команды, много азиатов, в Фейнорде и в Сеутике. Фейнорд открыл счет на сентио Селтик потом на контратаках забил свой. Потом второй мяч привез вратарь Фейнорда, начал разыгрывать эту дрочь. Японец забил пустые ворота. И в самом конце под перекладину дал Селтик. 3-1 разгром Фейнорда, достойная игра Селтика. Молодцы. Отмечаем, что Селтик в порядке на ближайшие месяца полтора-два. Лудогорец Сельту увы, обыграл 2-3-2, как я говорил, что Лудогорец там болгарами и не пахнет, в порядке команда. Они идут по принципу Шахтера. Набрали среднего класса таких иностранцев, которые умеют играть, и болгар там вообще нет. Я не знаю, есть у них лимит на легионеров или нет. Рома в курсе. Ну, Рома играла свою вот таку. Там же у них эти все шоу играют, много аргентинцев. Забили свои два мяча. Особенно первый этот, этот Эль. Я забыл, как его Эль, эль как-то там. И Эль второй забил. Оба Эль забили. Эль Шарави, Эль Шаари. Метюант выглядел так. Так себе. Ну, Метюант тоже черный. Они вроде дачане, а все не смуглые. Метюант уже так забил один в самом конце. Лиль, Доги разорвали Динамо Загреб 4-0, и не благодарите. <coughs> Павок не обыграл Бран, хотя долго вел. Считаю, думал, что все-таки обыграют. Так. Форест смотрел игру. Ну, они там доминировали, давили. Мальмы даже не взлетали. Забили три, могли забить 5. Ну, это все. в штрафную борьба. Такой силовой футбол от Фореста. Северная Звезда обыграла и в КСБ, как и предполагал. Реал Бетис обыграл Утрех 2-1 и не благодарите. Так, таблица. Леон на первом месте 12 7 на втором 12. Я сам в шоке. Астон 12, Фрайбург 11, Реал Бетис 11, Ференсвараш 11, Брага 10, Порту 10. Ну тут еще вся борьба впереди. На дне Ницца, тель в Мальме. Ну, в принципе, все логично. Лига конференции. Фиорентину смотрел с Аеком Забили они 3 или 4 мяча Фиорентина. Везде на миллиметре были эти офсайды. Не засчитывали. Аек забил одну ковырялку и отстоял ну, счет. Абердин 1-1 с Нуа, но это отстойная команда. Страсбург, Кристал Пелла с Курси. Была толковая игра. Кристал Пелос первые забили, Матета отдал на ход, чудак замкнул. Потом у Кристал Пелоса еще было два момента выйти, они не забили. А потом Страсбург забил свои два мяча и отбился. Как я говорил, Страсбург выиграет. Но игра была равная равна. Просто Кристал Пелос сейчас неплохие. И Риека, Аек, Варнака нули. Шемрак Ровер, Шахтер донец говорил. 1-2. Брейд Даблик, Samsung Sport 2-2. Думал, что Samsung Sport все-таки выиграет. Так, сейчас. Перепрыгивает, извиняюсь, интернет. Зринский обыграл Хекен 2-1. Ну, в принципе, молодцы. Олег Познань обыграл Лазану 2-0, как я говорил. Азе обыграл Шелбурн 2-0, как я говорил. Раков обыграл Рапит, молодцы, 4-1. Слован обыграл Рай Валикана, молодцы. Рай Валикана в порядке. Это, ну, вдвойне почетно. Сигма целый 2-1. Амония Динамо Киев 2-0. Хамрун Спартанс 3-1. Линкольн обыграл. В университете обыграл Аманс 0-5-1-0, молодцы. Достойная победа. Видите, все упираются рогом, кроме Динамаки. Риека и Эркварнака 0-0. Брейдаблик, Самсун, Спорт 2-2. Страсбурн -так, так Так, так, так. Дрита, Шкендия 1-0. Я такие даже прогнозы не давал. Легия Варшава проиграла Спарте, Спра, Праге 0-1. Спарта молодцы. Там деньги вкладывают и на капитал. Ягиония, Белосток, обыграла Кубс. Молодцы, 1-0. Таблица. Самсу <къем> спорт 10. Сразбур 10. Цели 9. Цели. Цели в порядке словенцы. Отметьте себе. Шахтер Донец на четвертом месте. Хоть что-то радует. Но у них там группа отстойная. Ну, хоть 9 очей это уже хорошо. В жопе. Шелборн, Шемрак, Рапид. Да. Там, по с утра до этого. Цыганка, что он там сказал. Там слушал пе, вчера э, студию перед матчем Динамо Киев. Э, уберите э, Грозного, но никакой. Пригласили еще тогда второго такого же самого, называли его э, украинским Мауринь. Тоже несет бред. Надо побольше украинцев, побольше украинцев. Ну что побольше украинцев? Ну мы уже и так в жопе. Ну, побольше украинцев где играть? Нет больше лиг, там где-то побольше украинцев. Дичь несут. Так, сегодня начинается УПЛ. Завтра еще запишу на субботние матчи прогнозы. Салки это зло. А Болонь сегодня с Колосом Ковалевка. Да фиг его знает, Колос сейчас набрал ход опять. А Болонь только получил, а не будет рывом рыть. Ближе ничья. Ла Лига сегодня Хитаф и Эльче. Ну, Хитаф отступать некуда. Будут биться сегодня с, Эльче. И Эльче в порядке. Ближе ничья. Хотя может быть все что угодно. Немецкая Бундеслига. Боруссия, Менхенгвад, Баргар Болейпсах. Кто фрицев смотрит, сегодня крутейший матч. Боруссия сейчас на ходу. Два матча всех вынесли. Лейпсах тоже в порядке. Ну, ближе ничья. Битва будет. Будет битва. Так, и их. Может, еще там Лига сегодня. А, нет, Лигу я делал. Лига 1, может. Лига 1. А, серия А, посмотрим. Может, серия А сегодня точно. Сегодня мэтс Рен. Мэтс будет упираться дома, понятно. Ну, а Рен еще в порядке. Ну, ближе ничья, но может Рен и выиграть. И серия А. Отстойная сейчас серия А, но я все равно ее смотрю уже. Сегодня Кома Сосова. Ну, в порядке. И обе команды. Сосова сейчас на ходу. И Кома молодцы. Но я думаю, Кома будет умирать, чтобы 2-0 выиграть. Такая команда на капшучки, на... Ну, как Фабрига играл, так и Кома играет. Ну, а так, в принципе, больше новостей нет. Сегодня поставлю на заставку э, этого, хотел сказать, Заужного, Шавковского. Вратарь такой, вратарь толковый был европейского уровня, но тренер не. Все, всем хорошего дня.